то время как абхазское общество остро реагирует и бурно обсуждает ноту МИД России, министр иностранных дел Абхазии Инал Ардзинба отправился в отпуск. По информации нужной газеты, полученной в МИДе Абхазии, отпуск Инала Ардзинба продлится до 5 апреля. При этом исполнение обязанностей министра ни на кого не возложено. Фактически МИД Абхазии остался без руководителя. Но отсутствие министра на работе никак не сказывается на деятельности медиацентра. Ежедневно на официальном ресурсе внешнеполитического ведомства Абхазии в Telegram выкладываются десятки материалов, не имеющих никакого отношения к нашей стране. Например, вчера, 21 марта, было 20 публикаций. Не поверите, но лишь одна из них касалась Абхазии. Да и то лишь потому, что министр иностранных дел Инал Ардзинба поздравил главу МИД России Сергея Лаврова с днем рождения. В остальном речь шла о Европейском Союзе, который не планирует передавать Украине финансы, о взаимоотношениях Пекина и Москвы, России и Сербии, Австралии и Великобритании, Украины и Канады, Украины и Эстонии, Финляндии и Чехии. Кроме того, медиацентр МИД Абхазии пестрит новостями о заявлениях Эллы Памфиловой, Сергея Лаврова, Владимира Путина, Дмитрия Пескова, Минобороны России, советника Белого дома. Заметьте, на официальном ресурсе МИД Абхазии за сутки нет ни единого слова о внешнеполитической деятельности Абхазии или работе посольства Абхазии за границей. Это было вчера, а за половину сегодняшнего дня медиацентр выдал сразу 12 новостей. Начали с МИДа России, который назвал фейками публикации британских СМИ. Этой теме посвящено аж 2 новости. Но как народу Абхазии жить без информации о том, что британский король Чарльз жив, и все публикации на тему его смерти являются ложными? Идем дальше. Следующие 4 публикации медиацентра МИД Абхазии касаются премьер-министра Венгрии, заявлений Евросоюза и США и оказания сильного давления на сборную Сербии. Последующие 6 публикаций официальный ресурс МИДа Абхазии выложил за час. Все они так или иначе касаются министра иностранных дел Абхазии Инала Ардзинба. Первое и главное, что опроверг наш МИД, это письмо Инала Ардзинба на имя президента Абжания, в котором говорится о задержаниях граждан Абхазии на границе и отсутствии реакции на эти события посла России в Абхазии Шургалина. Ну а дальше наступила очередь опровергать аудиозапись, на которой Инал Ардзинба угрожает послу России выдворением из Абхазии. И тут очень важно отметить, что в данной публикации МИД Абхазии интересуется, каким именно образом аудиозапись переговоров с представителями международных организаций оказалась у неонацистских изданий современной Украины. Что же получается? Разговор все-таки имел место на закрытой встрече Инала Ардзинба с представителями международных организаций. То есть, получается, аудиозапись настоящая? Далее медиацентр МИД Абхазии, возможно, поняв свою ошибку, делает отдельную новость о том, что угрозы Инала Ардзинба послу России Шургалину – очередное вранье, подлог и манипуляции со стороны западных структур с использованием, опять же, неонацистских медиаресурсов Украины. Хорошо, мы поняли, но осадочек остался. Да и вопрос о том, что аудиозапись, похоже, все же сделана во время закрытой встречи Инала Ардзинба с международниками, никуда не делся. Следующая публикация медиацентра МИД Абхазии снова посвящена опровержению аудиозаписи, на которой Инал Ардзинба угрожает послу Шургалину. На этот раз виновником ситуации стал Вардун Ходжа, программный менеджер UNDP, проживающий в Абхазии. 3 фотографии и фраза о том, что именно он распределяет миллионы долларов благотворительной помощи в нашей стране, видимо, и есть доказательство того, что аудиозапись фейк. Честно говоря, не знаю, кто такой Ходжа, но то, с каким упорством МИД Абхазии убеждает нас в том, что аудиозапись с угрозами фейк, наводит на определенные мысли. Завершают дневную активность медиацентра МИД Абхазии сразу 2 новости о том, что искажение и подлог – традиционные и официальные инструменты недружественных стран. Из комментария пресс-службы МИД Абхазии мы узнаем, что в ненадежных источниках вражеских стран появляются провокационные искаженные материалы, которые дают ясное представление о работе целой экосистемы международных НПО. И МИД настоятельно рекомендует опираться
только на официальные источники информации. Говоря другими словами, они предлагают доверять только их информации, а все остальное считать за ложь. Уж не знаю, каким таким чудесным образом целая экосистема НПО может нанести непоправимый вред межгосударственному диалогу Абхазии и России, но, как показывают события, самый большой вред этим отношениям нанес никто иной, как сам министр иностранных дел Абхазии Инал Арзенба. Никогда ранее Абхазия не получала от России ноту, в которой указывала на ошибки, доведшие ситуацию до тупика. Никогда ранее министр иностранных дел Абхазии не ущемлял права граждан Абхазии, как делает это Инал Арзенба, отказываясь идти на открытый диалог со своим обществом. Никогда ранее министр иностранных дел Абхазии в своей работе не отодвигал государственные интересы Родины на второй план, занимаясь чем угодно, от устроительства фестивалей до учебы в вузах, но не внешнеполитической деятельностью. Никогда ранее ни один министр иностранных дел Абхазии не отказывался от общения с абхазскими СМИ, подменяя их иностранными медиаресурсами. И таких никогда еще очень много. Абсолютно очевидно, что Инал Арзенба до сих пор так и не осознал, что возглавил одно из важнейших ведомств Абхазии, должен и обязан жить и работать во благо Абхазии и отстаивать в первую очередь интересы Абхазии. Похоже, молодой министр так и не смог перестроить свою жизнь и все еще живет мечтами о работе в Москве. И ради достижения своей цели готов положить на плаху не только народ Абхазии, но и само абхазское государство.